Да, вот недавно выяснилось, что под видом работников водоканала ходят люди и собирают деньги у людей. Но мы неоднократно тоже предупреждали, предупреждаем еще раз, наши контролеры деньги в руки не берут. Для этого есть кар касса у нас в городе, есть, и, по-моему, очень много касс у нас в городе, не обязательно платить в руки. Мы своим контролерам категорически форме запрещаем брать у население в у организациях деньги. То есть люди должны заплатить сами. Таким образом, получается, что люди страдают от своей безграмотности. Как пояснил начальник водоканала, контролеры его организации не имеют права деньги за потребление воды получать на руки и тем более требовать уплаты с граждан. Наивное же население без доли сомнения выдает наличные средства без предоставления квитанции об уплате, которую, кстати, также не выдают на месте. В итоге выходит, что граждане, вроде как не пресекающие рамок закона, становятся нарушителями и по истечении определенного срока официальных неуплат являются должниками, которых, кстати, могут и вовсе лишь воды. Во-первых, в первую очередь, когда человек отдает деньги, он должен получить взамен квитанцию. Квитанцию наручно, мы нигде не выдаем. Для этого есть касса. То есть мы наручно деньги, категорической форме я запретил брать нашим контролерам. Для этого есть касса. Разницы нету. Это касса будет, э, касса энергосбыта или герца. Любая касса или любую коммунальную услугу сегодня в городе можно оплатить. Всегда. Во всех случаях всегда выдается квитанция. Если нет у человека квитанции, считается, что он не оплатил. В целом, для того, чтобы совершить уплату, гражданину необходимо явиться в здании водоканала. На руках необходимо иметь показания счетчика. Уплату совершают только в кассах, откуда и будет предоставлен документ, подтверждающий уплату, указывающий дату и внесенную сумму. Потому гражданам стоит быть более внимательными и не доверять первому встречному. В ином случае средства вашего кошелька уплывут в двойном размере. А вот личность так ловко обманувшего вас мошенника вы вряд ли установите. Светлана Курбайтаева, Гайдар Рамазанов, Новости Каспи